история интересная. Дело, дело, в том, что ну, наш наряд э, э, наш наряд в Кипре и, и тогда была переправа первый дублик я попал в полную Украину, мы говорили первое место это все сами, все республики собирались играли, мы в Сочи говорили первое место ну и там как обычно подходят, там это я нам типа, это слово, это все заявление, мы туда хотим Ну, я с другого года написал, а потом подумал, да нет, что-то я сделал то. Отказ написал, федерацию Советского Союза, И так и загладили все. Но проблема была в том, что я уже служил в армии, мне сделали полгода, ну как я уже полгода служил в армии, и они узнали, что я служил в армии, где-то очистил в И меня призывают к отправляют, когда сидят в год, как раз я с это И в оборонский сказали, пиши заявление, пиши заявление, я не и салит... все. Там отказ, я Советского Союза, нормально, есть вопросы нормальные, которые надо оставаться в Библии. Но они узнали, что я служу в армии уже полгода. И там забрали, я 20 дней в час я служу. Потом приезжают, после того, уже приехали, приезжают к команды команды, кто не знает, Михаил Михайлович. Ну что, будем слушать или будем играть в футбол? Я говорю, давайте футбол, наверное, поиграем.

Поэтому большое спасибо, я вас